Со злостными неплательщиками Дзержинская управляющая компания борется уже не первый год. Чаще всего дело доходит до крайности. Даже после обращения в суд собственники квартир не стараются погасить задолженность. Но борьба судом не заканчивается. Совместно со службой судебных приставов ДУК проводит регулярные рейды по взысканию задолженностей, причиной которых не всегда становится нежелание платить по счетам. Причина, вон со второго этажа ходит ко мне. Открывать ключи такие же. И берут деньги и уходят. Я из сада приду, нету денег. Я возьму, получаю, кладу, но я подкоплю 200 тысяч, отнесу туда. Нет, сунулся. У меня 79 тысяч стащили прошлый год. Очередной рейд прошел по домам 11 и 13 по улице Буденова. Один из должников, не дожидаясь описи имущества, нашел сумму задолженности и возместил ее в полном размере. Те, кто наличности не имел, пожертвовали бытовой техникой. Исполнение находится в Дзержинском МРО, 4,5 тысячи производств на 65 миллионов. В связи с этим рейды проводятся ежедневно. Из 4 тысяч производств из них является 20% пенсионерам, которым направляется сразу для удержания с пенсии. Остальные производства выставляются акты ареста на счета и выявляем заработную плату. Хотелось бы сказать, чтобы те люди, у которых есть задолженность, особо не тешили себя какими-то иллюзиями по поводу того, что мы не сможем с них взыскать эти деньги, по поводу, я не знаю, каких-либо иных домыслов на сей счет. Мы обязательно исполним свои обязанности в этом отношении, потому что мы обязаны выполнить свой долг перед теми людьми, которые все-таки платят нам деньги. Работа по взысканию задолженности крайне важна, так как она непосредственно влияет на объем ремонтных работ и качество технического обслуживания всего дома. Евгений Кузьмин, Алексей Ипатов, телекомпания «Дзержинск».